Всем привет! Сегодня открываем 6 карт Джо-Джо Золотой ветер. Вот, тут с нами Абакио. После открытия я покажу, что у меня в общем есть. Давайте приступать. Открываем первый. Заодно и проверим мое знание героев из Золотого ветра. Итак, сразу нам выпадает Джованна СРочка. Его не помню, это Ледяной колдун. Милоне. Там уже кто-то хороший, я вижу. По-моему, там и это... О, Фуго со своим стендом. СРочка из первого же. Круто. СРочку мы откладываем в отдельную стопочку. Давайте сделаем даже сейчас вот так. Фуго сразу. Почему 6? Почему не 10? 4 я оставил для батла. У нас будет батл где-то через недельку. В конце недели будет возможно будет батл между 4 персонажами, открытие этих паков. Итак, следующий у нас Дидок, который хранил Триш. Я не помню, как его зовут. Польпа. Еще один Польпа. Бучелати СРка у меня есть. И еще одна Джорно СРочка. Ясненько. Откладываем. Дальше. Сразу переходим к следующей. Это от Динозаврика. Открываем. Сейчас. Миста. Да, Миста. Я не помню. Он с Чоколатте. Я не помню. Вот сам Чоколатте. Вот Чоколатте. Еще Миста. И СРочка. Смертник. Я не помню, как его зовут. Со своим стендом. Хорошо. Вот так как-нибудь. Не поставится. Значит, еще одну вот так же. Так, этих откладываем. Так, открыли 3. Еще 2. Ой, фу, математика. Еще 3. Открываем. Достаем. Бучелати. Смертник. Ледяной колдун. Дидок. СП! Ё-моё! СП, Бучелати и Джорно. Ё-моё! Так, давайте ее тогда уж вот так. Вот так. Ё-моё! Вот это фартануло, я считаю. Фартануло так фартануло. СПшечка выпала. Открываем дальше. Опа! Наранча! Чоколатте. Смертник. Джорно. И Триш! Триш СРочка со своим стендом. Spice Girl. Вот так. И последняя. Открываем последнюю. Джорно. Жан-Пьер Польнореф, 2 штуки. Наранча и Бучелати. Хорошо. Так. Сейчас я покажу, что у меня в общем есть. СРочки. Берем их. Итак, Триш. Смертник СРочка. Вот он, Фуга.
У меня есть Абакио уже. Салли со своим стендом. И SP, Бучелати и Джорно. Вот за это я вообще, вот вообще респект. Да, вообще я офигеваю. SP. Есть еще УР. Она топовая. Возможно, из этих 4 кому-то выпадет. Возможно, я подарю. У меня много повторок. Я кому-то из... Вот, кто будет со мной открывать, подарю их. Ну а сейчас вот что мы получаем. Вот что мы получаем из всех карт. SP, Бучелати и Джорно.